Дорогие друзья, добрый вечер. Рады видеть вас, как всегда, посредством Музея современной истории России на нашем проекте «Открытые исторические лектории Тверская 21». Вот с конца прошлого года присоединилось Российское общество знаний. Это наш партнер, благодаря которому наши лектории функционируют. Мы можем приглашать действительно интересных и необычных гостей. И вот сегодня вместе с Российским советом по международным делам мы представляем вам очень интересного гостя. Это господин Тони Кевин, австралийский дипломат, бывший посол Австралии в Польше и Камбодже. Господин Кевин работал в посольстве Австралии в разгар холодной войны. Так что это человек, который, так скажем, знает позицию и Запада и понимает позицию Востока. Поэтому тему, которую мы попросили сегодня его выступить, перспективы новой разрядки в отношениях Запада и Востока, размышления бывшего западного солдата холодной войны, хотя на самом деле вот, из личного общения не производит впечатление такого солдатского, наоборот, настоящий дипломат. Я думаю, что всем будет интересно услышать его оценки, его взгляд на то, как нынешнее охлаждение в отношениях может быть преодолено. Напоминаю, что по регламенту, по завершении лекции у вас будет возможность задать вопросы господину Кевину, можно по-русски, но только просьба поднимать руку и задавать микрофон, чтобы я слышал весь зал. Я же, наверное, на этом прекращаю представление господина Кевина и передаю вам слово, пожалуйста. Спасибо большое, Никита Владимирович, и спасибо, дорогие гости, прийти сюда сегодня вечером. Я очень рад. Для меня большая честь быть приглашенным с публичной лекцией на тему «Текущие перспективы улучшения западно-восточных отношений. Анализ бывшего западного дипломата» в Государственном музее современной истории России. Это прекрасное здание на Тверской 21 до 1917 года было местом заседания английского клуба, наиболее эксклюзивного московского клуба. Мне нравится думать, что в золотые годы для того, как война ворвалась в страну, два моих литературных героя, Борис Пастернак и Роберт Брус Локхарт, могли посещать старый английский клуб для игры в карты или посещать балы, как молодые жители столицы. И в более раннее время Лев Толстой мог навещать клуб. Тема моей лекции требует некоторые объяснения в контексте. И я хотел бы предупредить вас. Пожалуйста, не ожидайте сегодня от меня академической научной лекции. Мой стиль будет масштабный, философский, неупорядоченный, в духе моей только вышедшей книги «Возвращение в Москву», «Return to Moscow», и есть несколько экземпляров там можно посмотреть, но, к сожалению, не купить и особенно не ворить. Ворить? To steal? I don't know. Не купить и не взять. Во время моего первого международного назначения в роли австралийского дипломата в 69 по 71 я провел 2 очень особенных года в Москве. Я был младшим дипломатом в очень немногочисленном австралийском посольстве. Посольство находилось недалеко отсюда, в привлекательном маленьком особняке по адресу Кропоткинский переулок, 13. Моя молодая семья и я жили в гораздо менее привлекательном жилищном комплексе, постоянно наблюдаемым охраной на Кутузовском проспекте. Это был апогей холодной войны. С двух сторон, Запад и Россия, и Советский Союз, существовали огромные препятствия к нормальным, официальным или просто человеческим
отношениям дипломатов с простыми горожанами. Мы не развивали дипломатические отношения, действительно, мы не развивали дипломатические отношения. Мы созерцали брежневскую Москву как настороженные обыватели через непронимаемое стекло. Во многих отношениях мы были на передовой позиции на территории врага. Наши дипломатические обязанности были несложными. Не было почти никакого обсуждения российско-австралийской политики, торговых переговоров или культурного обмена. Мы обменивались кремлевскими слухами с коллегами из других посольств западного лагеря. Мы пытались быть в курсе того, что происходит в западно-восточных отношениях, в Хельсинском процессе потепления, в отношении к диссидентам Солженицыну и Сахарову, в отношении отказников, советских евреев, желающих покинуть Советский Союз. Советская система казалась нерушимой, защищаемая политикой взаимного ядерного стержевания. Никто из нас не ожидал скорого окончания этого. Мы недооценили, как скоро революция информационных технологий, магнетизм западного потребительства и обязательства по Хельсинским соглашениям поколеблют самоуверенность советской системы. В следующие 26 лет я развивал свою карьеру австралийского дипломата и аналитика. Я совершил краткий визит в Москву снова в 1985 году, вызванный похоронами Константина Черненко. Михаил Горбачев произвел сильное впечатление на нашу делегацию. Но мы также заметили, как советская система проявляет знаки стагнации и даже истощения. Я вернулся обратно снова в 90-м году на международную дипломатическую конференцию во Владивостоке. Это был очень грустный опыт. Советская система проявляла безошибочные симптомы распада, потери веры в себя. Тихоокеанский флот жабел на своих причалах. Я помню хорошо, не было достаточно топлива отвезти нас обратно в Москву самолетом. Мы ждали один день на аэропорте. Я не возвращался снова в Москву в течение моей дипломатической карьеры, которая завершилась в 1998 году после назначения послом Австралии в Польше с 1991 по 1994 и Камбодже с 1994 по 1997. Перед этим, с позиции главы департамента политического планирования в австралийского министра иностранных дел в Канберре, я был свидетелем больших исторических перемен, периода Горбачевской перестройки и реформы гласности и свободной ликвидации Варшавского договора. Я видел высшую дипломатию Рейгана Горбачева и Джордж Буш Горбачева, которая, как мы надеялись, навсегда положила конец холодной войне. Жалко, что не было правды. С позиции австралийского посла в Польше в 1991 году
Я видел неудачную попытку государственного переворота в Москве в августе 91-го. Восхождение к власти Бориса Ельцина как президента новой некоммунистической страны, теперь называющейся Российская Федерация, и полный распад Советский Союз и отставку Горбачеву 31 декабря 1991 года. По меньшей мере, целую декаду после этого Россия переживала труднейшие экономические условия и социальные изменения, вызванные переходом от коммунистической системы и к рыночному обществу и рыночной экономике. Россия не играла видной роли на мировой арене. Россия беспомощно наблюдала, как Югославия была разделена на части, как Украина, вторая после России главная наследница Советского Союза, была на грани краха, повязла в коррупции и была неспособна выбрать свое собственное политическое направление. В то время Запад под американским руководством переживал исторический момент триумфальной односторонней власти. В 2001 году все это стало меняться. Фундаментальный исламский терроризм, который Запад сам наивно подпитывал в Афганистане, трагически атаковал мировой торговый центр в Нью-Йорке. Эта трагедия драматически бросила вызов западным убеждениям о стабильном либеральном мировом порядке, служащим западным интересам и ценностям, и поддерживаемый глобальной американской властью. Китай начал свой долгий марш на пути становления лидером в мировой экономике и политике. И Россия под руководством компетентного и ясномыслящего Владимира Путина начала воссоздавать свою власть, веру и гордость в себя. Извините, я выпью. В течение моей дипломатической карьеры я всегда лояльно придерживался основной политической линии. Моей привычкой не было слишком много критиковать политику моих руководителей. Я вышел на пенсию в 1998 году, еще молодым, в 55 лет. Я стал думать о мире и мировом порядке независимо от политической линии. Я стал независимым политическим аналитиком. Это поначалу было пугающий, но впоследствии раскрепляющий опыт. Однако до этого я многому научился из своего последнего драматического назначения послом Австралии в Камбодже с 1994 по 1997 год. Пожалуйста, позвольте мне рассказать вам эту историю. Это интересно. Австралия была главным игроком в переговорах по Парижским мирным соглашениям ООН, которые закончили бы годы гражданской войны в Камбодже и основали бы временный орган Организации Объединенных Наций ЮНТАК в Камбодже в 1991 году. В 1993 году ЮНТАК сменился чудовищным
двухглавым суверенным камбоджийским правительством с двумя премьер-министрами Хун Сеном и принцем Ранаридом, каждый со своими повестками дня, статьями и армиями. Это неустойчивое равновесие не могло продолжаться долго. Ранарид начал кооперироваться с все еще опасными повстанцами красных кхмеров, Khmer. Они продолжали угрожать большей части Камбоджи со своих баз в отдаленных районах гор и джунглей на границе с Таиландом. Запад и Китай помогали красным кхмерам оставаться сильными в военном отношении даже после вторжения вьетнамских сил в 1978 году, которые свергнули жестокий режим в Пномпене. Запад впоследствии сыграл циничный эндшпиль холодной войны с целью ослабления оставшихся азиатских союзников России, Советского Союза. Это было Вьетнама и его протежей Камбоджи. По приказу Маргарет Тэтчер, к позору Британии, британский спецназ САС тренировал красных кхмеров, Khmer в текущих боевых действиях. Например, антиперсонал мин. Западные власти ожидали, что партия Хун Сена просто исчезнет, потеряв власть, так же, как в коммунистические партии потеряли власть в Восточной Европе. Но этого не произошло. В июне 1997 года снова началась гражданская война между силами, лояльными Ранариду и Хун Сену. Я посоветовал моему правительству признать реальность, что сторона Хун Сена большую силу и легитимность прийти к правлению. Мой совет был принят. Необычно, но американские, британские и французские послы в Пномпене придерживались того же реалистического взгляда, что и я. Мы доминировали над сильными идеологическими лоббистами против Хун Сена в наших столицах. Факты одержали победу над предрассудками и дезинформацией. В начале моего значения в Камбодже пожилой австралийский бизнесмен, который жил тогда в Пномпене, торговец австралийскими продуктами и вином, дал мне хороший совет, чью мудрость я смог полностью оценить, только гораздо позже. Он сказал: «Никогда не забывай, Тони, что мы только гости в этой стране, и мы должны всегда уважать наших хозяев». В то время мой министр иностранных дел Гаррет Эванс стремился привнести западную демократию и права человека, о которых он думал главным образом в терминах свободы прессы и наличия оппозиционных партий. Мне было поручено сделать сильную речь, подтверждающую эти ценности. Я открыл учебную программу помощи для Пномпенского университета и дал такую речь. Наказание было быстрым. Оно приняло форму шумной враждебной демонстрации ранним утром в воскресенье перед моей резиденцией. На следующий день
Пномпень был наводнен копиями бесплатной желтой газеты, которая была на английском и камбоджском языках, называемой Forget News, новости, которые надо забыть. Эта желтая газета содержала грубые статьи и непристойные шажи, в которых говорилось о сексуальных преступлениях и поступках австралийского министра Гаррета Эванса и моего посла, предшественника и меня. Хун Сен жестко дал понять свое мнение о свободе прессы. Хун Сен все еще находится у власти в Камбодже 22 года спустя, сильно поддерживаем как Китаем, так и Вьетнамом. Он менее склонен, чем когда-либо, прислушиваться к западным лекциям по правам человека. Это был очень полезный ранний урок о силе суверенных государств в защите своего суверенитета, особенно если они решительны и разгневаны, и успешны в выборе надежных союзников. Печальные судьбы Саддама и Каддафи и более положительные результаты для президента Асада в Сирии предлагают очевидные параллели с моим камбоджским опытом. Достаточно в Камбодже. После Второй войны в Азии в 2008 году, смерти Магнитовского в тюрьме в 2009 году и последующих санкций США в 2012 году, я стал снова более внимательно следить за событиями в отношениях России и Запада. Еще до начала вооруженного антисирийского мятежа в 2011 году и драматического и зловещего противостояния на Майдане на Украине в феврале 2014 года, я пришел к выводу, что большинство западных историй о России и ее лидере Путине не звучало полностью верно. По мере того, как Путин и его нация становились сильнее и увереннее, неодобрение его Западом нарастало. В частности, после Крымского референдума, поддержавшего воссоединение с Россией в 2014 года, после массового военного нападения Киева на восточные провинции, Луганск и Донецк, начатого в апреле 2014 года, и после необъяснимого поражения международного гражданского авиалайна MH17 над Восточной Украиной в июле 2014 года, я понял, что должен прислушиваться к своему голосу. Я начал снова думать о том, чтобы снова увидеть Россию и уже самостоятельно судить о том, что там происходит. Сам не осознавая, я прошел годы, фактически десятилетия, под сильнейшим антирусским давлением холодной войны. Первые шаги были самыми сложными. Я помню чувство почти предательства, нелояльности к моей стране, когда я впервые начал читать русские сайты информационных агентств, такие как РТ.ком, и когда я начал
следить за блестящими еженедельными отчетами МИДа Марии Закановой на МИД.ру. Я также стал более открытым к комментариям западных диссидентских журналистов, таких людей, как Роберт Фиск и Сеймур Херш, и австралийских журналистов, таких как Джон Пилджер и Джулиан Ассанж. Интернет дал мне свободу читать такие материалы. Насколько я могу судить, это был самостоятельно инициируемый процесс. Я не помню, чтобы кто-либо призывал или подталкивал меня искать российскую точку зрения. Как говорится в известной американской пословице, я был атакован реальностью, marked by reality. Так многое из того, что я читал и анализировал из этих новых незнакомых прежде источников, имело смысл. Я перешел к альтернативному мировоззрению. Как только кто-то начинает этот путь, трудно остановиться посередине и оставаться беспристрастным дипломатом, even-handed дипломат. Что значит с одной стороны, с другой стороны, on the one hand, on the other hand, которым я так долго раньше был. Сейчас нужно было выбирать, кому верить. Нужно было выбирать, кому верить. Я знал еще до того, как я поехал в Россию в январе 2016 года на 4 недели независимых путешествий, что я найду некоторые вещи, которые мне понравятся в этой стране. Но то, к чему я не был готов, было то, насколько комфортно в целом я чувствовал себя в России. Я ожидал найти там вещи, которые мне не понравятся. Но приехав в Россию в 2016 году, я понял, что я больше не могу честно испытывать негативные чувства. Как Роберт Брус Локхарт в 1912 году, и как и мой высший коллега по посольству Лори Мэдсон в 69-71 годах, о котором я пишу в своей книге, я понял, что я истинно влюблен в Россию. В зрелом возрасте 72 лет был особенным и освобождающим чувством. В моих коротких встречах 2 года назад с несколькими экспатами с Запада в Москве, некоторые из них все еще находились в ловушке презрения и снисходительности к России. Я обнаружил, что я раздражен их превосходством и негативностью к России, их почти отчаянной уверенности в том, что они держатся за объективные западные взгляды на Россию. Я не должен был быть так критичен. Им нужно было придерживаться этой точки зрения, чтобы сохранять смысл в своей работе. Их отношение очень мало отличалось от того пузыря холодной войны, в котором мы все жили годы назад в советской Москве. Ложная вера в то, что за пределами наших маленьких западных анклавов все было бедно и нечестно. Однако я нашел в моем посещении в 2016 году и снова сейчас новую Россию, яркую молодую страну со своими ценностями,
некоторыми советскими, некоторыми досоветскими и некоторыми совершенно новыми. Но многие из моих бывших коллег, похоже, не способны увидеть этого. Им кажется необходим видеть современную Россию через критический негативный объектив советского наследника. С тех пор я узнал о важности знаков signifiers в разговоре и в письме в вопросах, связанных с Россией. Здесь мое раннее обучение переводу советских статей сыграло добрую роль. Я узнал из изучения советской прессы, советские журналисты были обязаны включать ритуальные фразы, осуждающие Запад, заверив редакторов и читателей своих идеологической надежности, прежде чем писать интересно и, возможно, истинные комментарии. Мы научились фильтровать такие фразы, как необходимые идеологические знаки. Точно так же и на Западе теперь. Если западная статья о России не написана очевидным языком, осуждающим и представляющим Путина вором, коррумпированным спекулянтом, хулиганом и так далее, то вряд ли такая статья будет опубликована в главных западных средствах массовой информации или даже на либеральных интеллектуальных сайтах. Я не вижу в этом заговора. Много западных аналитиков и журналистов сделали такие искажения российской реальности настолько естественными для своего сознания, что сами уже бессознательно принимают это за реальность. И иногда они даже раздражены, когда я указываю им на это. Другое дело, в отличие от Китая или Индии или Японии или исламского мира, которые имеют явно видимое рассуждение системы ценностей, Россия на поверхности выглядит как Запад. Но Россия шокирует и пугает в тех областях, где она явно отличается от Запада. Труднее понять и уважать различия, когда кто-то кажется таким близким. Вот почему самые ожесточенные ссоры – это ссоры в семьях, когда считается, что поведение члена семьи подвело целую семью или род. Россия является почти частью западноевропейской семьи общих ценностей, но не совсем. Я хотел описать все это в своей книге. Исследовать, почему Россия вызывает такие сильные чувства об притяжения и страха на Западе. Притяжения и страха на Западе. Россия вызывала такие же чувства задолго до коммунизма. Как человек, который уже в зрелом возрасте полюбил Россию, я хотел попытаться донести до моих западных коллег, почему эта страна заслуживает того, чтобы ее понимали и уважали за то, чем она является сейчас. Я думал, эту страну не надо учить, не надо бояться и не надо смеяться над ней. Когда я решил поехать в Россию, чтобы написать такую книгу, я нашел издателя
в Перте, Western Australia, разделяющего мои взгляды и намерения, Терри Энн Уайт, дама, директора издательства Университета Западной Австралии, человека, известного своей открытостью. Я не хотел писать политический курс. Сначала я подумал, что это будет книга из 2 частей. Мои воспоминания о старой советской России и сходства и контрасты с тем, что я нашел в современной России. Я разработал независимый 4-недельный маршрут, чтобы найти некоторые из важных культурных ориентиров, которые, как мне кажется, сильно влияют на современную российскую идентичность. Вы увидите в заголовках глав обширную историю и идеи, которые я попытался охватить своей книгой. Короткая заключительная часть книги – это политическая секция, критикующая нынешнюю западную информационную войну против России. Но я надеюсь, что читатели получат удовольствие от значительно большей второй части книги, в которой я обсуждаю то, что я узнал в своих путешествиях об истории, культуре и ценностях России, современной России. Я хотел показать своим читателям, что хотя Россия во многих отношениях не Европа, такие различия не обязательно означают отсталость или склонность к деспотизму в России. Эти различия имеют веские основания существовать как независимые национальные системы ценностей. Как только я ясно осознал это направление мыслей, многие вещи начали складываться вместе. Я видел Россию через новые линзы. Романы Джона Карре, Пастернака и Живаго, Толстого и Исааку Себастополя, Сахарову, ГУЛАГ, русско-еврейскую историю и отказников, даже Пушкина и Чайковского. Все стало выглядеть немного по-другому сейчас. Я надеюсь в какой-то мере, что я начал видеть Россию, как многие образованные русские видят Россию. Но не то маленькое меньшинство, которое думает, что на Западе почти все лучше. У каждого общества по плохим или хорошим причинам есть такие люди. Но люди природной и сохраненной гордостью за свою страну. Однако мне пришлось заплатить личную цену за этого. Я смог взять с собой не всех моих западных друзей и коллег в свое философское путешествие. Некоторые из них находят мои новые взгляды весьма трудными для понимания. Они не могут понимать и осознавать, насколько их взгляд на Россию и ее качество политического руководства подкрепляется бесконечным массовым натиском на них ложных данных. Я рассматриваю этот процесс как экокамеру, отражающую ложные идеи. Это гораздо хуже, чем пропаганда,
потому что ее сторонниками стали верить в эту идею. Это самоподкрепляющий цикл, и это ведет к опасной политике. Мне не повезло выступить мою книгу именно во время роста предрассудков в главных странах, для которых предназначается эта книга, США и Западной Европе, против России и ее политического руководства. Я знал, что моя книга была результатом интеллектуальных и моральных заслуг. Я надеялся, что ее успех в Австралии станет трамплином для поиска крупных издателей, которые переиздают книгу в США и Великобритании. Но несмотря на хорошие продажи в Австралии, более 2000 экземпляров за первые 5 месяцев продаж, что считается очень высоким результатом, до сих пор не было явного интереса за пределами Австралии. И даже в Австралии моя книга изначально очень хорошо принята, отчасти благодаря огромной лояльности и энергии, проявленными моими издателями UWA Publishing, стала сталкиваться с некоторыми странными препятствиями. Поэтому я боюсь, что моя маленькая книга, чью миссию я вижу способствовать лучшему, более информированному общественному пониманию сегодняшней России на Западе, сама может стать жертвой возрождающейся холодной войны, которую мы все сейчас ощущаем. Меня сейчас некоторые в моей стране могут видеть куклой Путина, Путин Puppet, или кремлевский троллом, Kremlin Troll. Я слишком стар и опытен в темной стороне культурной дипломатии, чтобы это меня беспокоило. Как Стивен Коэн в США, я буду продолжать решительно противостоять любой ситуации изолирования. Поэтому, наконец, после этих длинных, но, я надеюсь, интересных лишних экскурсов, я возвращаюсь к своей основной теме – текущие перспективы разрядки напряженности западно-восточных отношений. Когда я пишу это, оно недостаточно позитивнее. На самом деле, они сложнее. На Западе многие из нас потеряли наше историческое понимание ужаса сверхдержавной и ядерной войны, если она когда-либо вспыхнет. Мы не думаем об этих рисках как реальных. Все это сейчас похоже больше на компьютерную игру. Доминирующая двухпартийная структура власти в Вашингтоне должна поддерживать миф о могущественном, сильном российском враге, чтобы сохранить оборонные контракты. Создание и продажа вооружений, а также индустрия развлечений, главные внутренние источников дохода и занятости в Америке. Так много ее промышленности и рабочих мест ушло в развивающиеся страны и, конечно, Китай. Социальные проблемы нарастают. Вряд ли она станет намного лучше после Трампа. На короткое время его избрание, казалось, представляла новую надежду на
потепления отношений с Россией. Теперь Трамп находится в ловушке новых холодных войн Америки, к сожалению. Я вижу это сейчас как долгосрочный путь проявления терпения и любезности, и надежды, что мы все найдем понимание. У меня нет избирательного голоса в вашей стране, но я желаю Владимиру Путину и Сергею Лаврову продолжения политических карьер. Миру нужна их мудрость и умеренность. Надеюсь, что в конечном итоге президент США Трамп или его преемник увидит необходимость в реальном потеплении отношений с Россией, которую Джордж Буш и Барак Обама, оказавшиеся в ловушке своих иллюзий об американской исключительности, не заметили, и что Трамп или его преемник будет достаточно влиятельным внутри страны, чтобы убедить страну в необходимость потепления отношений. В настоящее время Трамп явно не может этого сделать. Возможно, когда нынешняя истерия вокруг якобы вмешательства России и президентские выборы в США утихнет, Трамп сможет вернуться к некоторым из своих первоначальных позитивных намерений. Между тем, мне кажется, Россия находится на правильном политическом пути. Но Россия не должна наивно доверять великодушию или дружбе Запада. К сожалению, я верю в это. Россия должна продолжать развивать свои собственные мощные ассоциации и союзы в Евразии и за ее пределами. Россия должна разумно использовать свои экономические ресурсы, чтобы сохранить свои ядерные и неядерные сдерживающие силы в хорошем рабочем состоянии. Россия должна продолжать защищать свою национальную самобытность и ценности, в то же время защищая себя от экстремистских националистических сил или идей внутри России. Я говорю это как лояльный австралиец. Я хочу, чтобы мои дети и внуки выросли на мирной планете, где наши самые большие общие проблемы будут связаны с последствиями глобального изменения климата. Я не хочу, чтобы мы были втянуты в любую ненужную напряженность или войну между могущественными ядерными государствами из-за некомпетентности и провокаций ненадежных союзников. Наконец, я хочу, чтобы Австралия и Россия продолжали расти с течением времени, как уважающиеся себя независимые, многокультурные, суверенные нации, и что они станут крепкими друзьями. Я надеюсь, что я смогу дожить до этого. Спасибо, друзья. Какие-то вопросы есть? Можно задать вопрос? Можно. Микрофон еще один. Большое вам спасибо, господин
господин Кевин. Вот сегодня у меня так 10 мероприятий было намечено, но я все бросил, даже Высоцкого не пошел сегодня, а именно к вам. Мне показалось очень интересным послушать вашу лекцию. Она действительно очень интересная была. Значит, дай Бог вам здоровья пожелать. Значит, я хотел бы в связи с этим спросить, вот с вашей лекции, значит, здесь вот, в Москве, в России уже который раз проживаете, так скажем, определенное время. Как вот сейчас, например, австралийцы, те, которые живут в России, вы с ними общались, поменяли ли они свое мнение в положительную, в отрицательную сторону в отношении политической вот ситуации в нашей стране? Поскольку вы мне напомнили, как Герберта Уэльса, который беседовал с Лениным в 1917 году, а после этого написал книгу «10 дней, которые потрясли мир». У вас вот так, ассоциация такая возникла. Значит, и дай Бог, что вы вот написали, вам очень большое спасибо, я поддерживаю. Как в Австралии вот, русская диаспора, российская диаспора тоже реагирует на изменения в нашей стране? И как в целом австралийцы относятся, значит, к Российской Федерации? И как бы последний вот у меня момент такой, ведь не все вечно под луной. Как вы думаете, вот через какое-то время, как Россия будет развиваться, не сложат ли, не сомкнут, а то сейчас вот олимпийские, вот прям слушаешь, даже неудобно, спортсменов не допускают, наших российских, там что-то, и флаг даже болельщикам запрещают, значит, чтобы Российская Федерация вот на Олимпиаде ни в коем случае, это, наверное, арест, это чуть ли расстрел там за то, кто выйдет с флагом. То есть как вы оцениваете вот, перспективы у нас в Российской Федерации после выборов президента, там, через 10, 15 лет, 20, как в России будет развиваться ситуация политическая? Спасибо вам большое. Спасибо. In summary. In short, I can say that he has four questions to you. First question, he asked you, what about Australians living in Russia? Have you met with them? Have they changed their mind after they met with you or during they live in Russia? This question. The second question he asked about how do Russian diaspora in Australia think about politics, Russia, about Russia from Australia? Yeah. What do they think? And he asked the third question was how do you think, what do common Australians think about Russia today? Just how do they understand what's going on in Russia? And the last question was, how do you think how will Russia develop in future after 10 years from the moment from the elections of the president this year? He said something about the sport as well. What did he say about sport? He said that now we can see that Russia will ban during the Olympic Games and like this. So he said that we have a lot of problems with our sportsmen. Okay. They ban, we cannot use our flag and so on and so on. And so on. Okay. Four Okay. questions. You translate the answers? Yes, I can translate Okay. everything after the... Okay. So you can stand next to me, perhaps, and Yes, because he you said can that speak. He Yeah. decided to visit your event because he had almost 10 events for today, but he decided to visit you Okay. at the beginning. Thank you, sir, for your very interesting questions. On the first question, have I talked to Australians in Russia? The answer is no. I hope there's somebody here tonight from the Australian Embassy, and I look forward, if there is, to meeting them after this lecture. There are very few Australians in Russia. There's not much student exchange here, and there are a few business people in the oil industry. There's still not a lot of Australian presence here, unfortunately. Second question, how do Russians living in Australia feel about things? It's a good question, because during the Cold War, during the Soviet period, Russians in Australia were very torn between loyalty to their native land and a sense of ideological opposition
to the Soviet government. So the Russian community was passionately divided. In the early years after the end of the Cold War, it looked a lot better because Russia made its peace with the Orthodox Church, which meant the Orthodox Church abroad also made its peace with Russia. People could talk freely about political developments in Russia, and it was people, Russian origin people in Australia felt quite relaxed. Now it's getting worse again because the overflow to Australia of the Russophobia in America, the hysteria about the Putin government's alleged interference, has had an impact on Australian politics. And I think Russian people in Australia again feel, sadly, that they have to keep their heads down, keep a low profile, don't talk about politics. So we're in a bit of an unfortunate period. Translate? Yeah. По поводу первого вопроса, он сказал, что в России достаточно мало австралийцев, поскольку у нас достаточно скудный обмен по студенческим, да, и что всего лишь немного бизнесменов здесь. Вот. По поводу российской диаспоры, он сказал, что в течение этого советского периода как раз-таки отношение было достаточно двойственное, но был определенный момент улучшения, когда особенно после, видимо, перестройки, когда улучшились обмены, и он отметил, что была большая роль Российской Православной Церкви, когда начались контакты по этой линии. Вот, было некое потепление в период. Но конкретно сегодня он говорит, что ухудшается. С его точки зрения это приходит из Америки, то есть вот это мнение русофобское. Оно приходит с Запада и проникает в Австралию. On the third part of your question, what do you see as the future? It's all very tied to Australian-American relations because we still are very dependent on America. We are an ideological lackey of America. We rely on America's military strength to defend us, and we're not yet ready to take part in a true multipolar world, which we should be ready to do so. Our friends in ASEAN, my colleague Victor knows this far better than I, are living comfortably in a multipolar world. They're not frightened of China. They're not frightened of anybody. We are frightened of China, and we are frightened of Russia. So we have to achieve more political maturity. When that happens, and I hope it will happen, our relations with Russia will then correct themselves, because actually Australians and Russians have so many things in common. We are both very open-minded, informal, democratic people. We're lively, energetic people. We love sport. We love the outdoors. We have a lot of things in common. When I come here, I feel it's my second home. So I'm very hopeful about the future. К текущим отношениям, то есть он говорит, что мы очень сильно зависим от Америки в различных планах, в политическом и военном плане, и идеологический лакей, как он выразился, для Америки. И он выразил надежду на то, что есть достаточно много людей в Австралии, которые не боятся так называемого многополярного мира, и те люди, которые не воспринимают, допустим, Китай или Россию как какого-то врага, и, соответственно, он надеется, что отношения с Россией и Австралией будут налаживаться просто естественным путем. Thank you. Я хотел спросить на английском языке. Thank you, Mr. Kevin, for your excellent experience that you shared
And I would like to ask two part of the questions. First question is regarding what was the reaction of the elite? Because I'm really interested, because as far as I remember, you were part of this government a long time ago. And what kind of comments and the criticism you got after the publication of your book? And the second question is regarding about the youth. Hopefully you got lots of conversation between the new generation of Australia. I've got the chance to talk with most of my Western colleagues and friends, and they still have those stereotypes and Russophobia, and they still live with it. And I would like to know the Australian view from you. Sorry, I missed the second part of your question. Can you repeat The last part? the last part? The young people. Of the Australian youth towards the Russian, I mean, not towards the Russian, but towards Russian Federation, I would say. Okay. Finished? Какие критики, комментарии вы получили после публикации вашей книги, так как вы были частью этой элиты в период холодной войны, и, от ваших коллег и от всего австралийского медиа, я бы сказал. И вторая часть моего вопроса, какая... Как смотрит австралийская молодежь по отношению к России, я бы сказал, как у меня много западных друзей, коллег, общаюсь с ними, они все еще живут западным, российским стереотипом, Russian stereotypes и русофобией. Я бы хотел бы узнать лично ваше мнение по отношению к России. Спасибо огромное. Thank you. Two very good questions. Thank you. First of all, how did the Australian military political academic elite react to my book? Initially quite well, funnily enough, and I emphasized from the beginning that I was trying to open a window into Russian culture and Russian identity that had not really been opened for a long time, and write a book that would really teach people something about the reality of Russia. And as I said in my lecture, the politics part was really at the beginning in the introduction and at the end. As time went by, I think people began to realize in the elite how radical my book is, and they started to push it away from their minds. I found that about the middle, 3 or 4 months after it came out, I stopped getting invitations to writing festivals, writer festivals. I stopped getting reviews, I stopped getting invitations to go on the radio. It's as if my book became recognized as a dangerous bacteria that had to be excluded from the political dialogue of our country, which was very sad. Поначалу книга была воспринята достаточно нормально, то есть прям горячо. И как он подчеркивал, что он пытался открыть именно окно в Россию для австралийской публики. Но потом элиты осознали, насколько радикальной была его идея, и он говорит, что через какое-то время он перестал получать приглашения на различные литературные мероприятия. В общем, ему стали условно вставлять палки в колеса и меньше приглашать на мероприятия. I would say that among young people, the situation is more positive. Young people are more open-minded, are more prepared to review conventional thinking. And I've always found the interest and the enthusiasm for my book when I go out talking about it, which involves a lot of young people in the audiences like yourselves tonight, has been very, very encouraging. Much better with young people. Он говорит, что в отношении молодых людей он более позитивно и верит в то, что они более open-minded, то есть открытые для современности. Надежда не больше возлагается на молодое поколение.
Меня зовут Елена Бойко, и я украинский журналист и главный редактор «Взор ТВ». У меня такой вопрос, как к дипломату. Согласны ли вы с тем, что новый всплеск русофобии и ненависти к России связан с событиями на Украине, на Майдане? И вот в связи с этим, не кажется ли вам, что именно события, президент Украины Порошенко, что он диктатор? Вот вы, как дипломат, вы уже встречались со странами, с диктаторскими правительствами. Это первый вопрос. Не думаете ли вы, что Порошенко как диктатор закончит так же, как и другие такие диктаторские режимы? И вопрос номер два. Знаете ли вы о том, что те этнические украинцы, которые живут в Австралии, давно, эмигранты первой волны, скажем, эмигранты, которые приехали туда еще после революции, украинцы, да, после войны, что среди них сейчас очень культивируется такое отношение как к героям, к бандеровцам, к воинам УПА. И проводятся мероприятия, я это знаю совершенно точно. Не кажется ли вам, что Австралия становится соучастником преступления и культивирования неонацизма в своей собственной стране? Не кажется ли вам это опасным? I think I understand the question, but you'll have to translate the answer for me. Your first question, thank you, was about Poroshenko, and you feel that he's becoming a dictator. My answer, and I don't know nearly as much about Ukraine as you do, obviously, because you come from Ukraine, but the way it looks from outside, Poroshenko is very much an American puppet, and he's put there to not rock the boat too much, to keep Ukraine allied to America as a forward position against Russia. The Americans have just given Ukraine offensive weapons, which will be used against Lugansk and Donetsk, and will fall into the hands of the neo-Nazi battalions who are supposed to be part of the Ukrainian army, but are actually fighting for themselves. So I see Poroshenko as a transitional figure, a sort of a weak man who's trying to defend the privileges of his class, the oligarchs. He's a very rich man, and trying to keep Ukraine from falling apart altogether. I don't think he's a dictator. On your second question, what is the influence of the Ukrainians in Australia, many of whom came out after World War II, and they had they had Banderisti background, some of them. They're not a big factor. I think, like the Russians in Australia, the Ukrainians in Australia basically want to forget politics and just get on with making their lives in Australia as Australians. There's still a very strong Ukrainian cultural tradition, Ukrainian folk dancing and so on, and singing. You see a lot of that. But I think that the aggression has gone out of the Ukrainian community for the most part. I do worry what will happen to Ukraine because, as I can see it, there is a strong neo-Nazi movement there, and nobody seems to be doing anything to discourage it. So that's my answer. Thanks. По первому вопросу, резюмируя, можно сказать следующее, что он не знает, как это выглядит изнутри, но как взгляд снаружи, он предполагает, что Порошенко не диктатор, но марионетка американцев, что он, я немножко вперед перескочу, что это транзитная фигура, которая думает о том, как страна не рухнула, но защищает интересы олигархов. В общем, Не ждет ли его судьба диктатора? он сказал, что он не знает. Он говорит, что сказал, что он не считает его диктатором, все, да, но транзитной фигурой. Вот. По поводу украинской диаспоры, украинского общества в
Австралии. Он, правда, сказал это про волну, которая была после Второй мировой войны, как вы спросили про революцию. Он говорит, что, скорее всего, вообще, что русские, что украинцы, они больше озабочены просто повседневной жизнью. Вот, и он не выразил такой боязни, о том, что вы спросили. Вот. Хотя сказал, что да, в культурном плане сохраняется достаточно много, в частности, конкретно это народные танцы и так далее, но он сказал, что по большей части, вы спросили мнение, он вам отвечает, что по большей части украинцы заняты все-таки повседневной жизнью просто. Больше интересует меня. I'll ask my question in English. Thank you, Mr. Kevin, for your extremely insightful lecture. And in your lecture, as well as answering to the questions, you mentioned China a couple of times, and this is indeed the factor that cannot be omitted from any sort of analysis of contemporary world. Just like brief introduction. Especially after 2014, there was much talk in Russia about Russia's pivot to the east, which mostly meant Russia's pivot towards China. Yep. And it was widely believed that this relationship with China can somewhat replace what was being lost with Russia's relationship with the West. There was some disappointment in this respect, but nevertheless, I would just like to ask your opinion about the prospects of Russia's relations with China. Do you think that Russia will eventually become a closer partner, maybe an ally, what a junior ally of China? Or do you think that Russia is going to keep its distance in this relationship? And which do you think is more preferable from the point of view of Russia's national interests, maybe Australia's national interests? Okay. Я вкратце переведу. Вопрос был про роль Китая и роль отношений России и Китая, поскольку после 2014 года много говорили о повороте России на восток, в значительной степени от начала поворота Китая, были надежды, что это сможет заместить то, что потерялось в отношениях между Россией и Западом. Не во всем эти надежды оправдались. Мой вопрос к господину Кевину заключался в том, как он оценивает перспективы отношений России и Китая, станет ли Россия еще более близким партнером Китая, может быть, даже союзником Китая, или же Россия будет как-то поддерживать определенную дистанцию в этих отношениях, и что, с его точки зрения, является более предпочтительным с точки в плане национальных интересов России и в том числе, возможно, национальных интересов Австралии. Спасибо. Thank you. Good question. I will answer in English, and you tell me if I say too much and stop me. Okay. Okay, so you don't have to remember too much to translate. Let's not forget that in the Soviet period, Russia and China actually had a border war. There was fighting between Russia and China. Fortunately, it ended. I think that Russia's vision for Eurasia is very close to China's vision for Eurasia. And for both countries, it rests on the ideal of a multipolar world order. Он напомнил, что во время советского периода у России был с Китаем пограничный конфликт. Также он говорит, что, скорее всего, видение России и Китая в отношении Евразии очень совпадает на сегодняшний день. Russia is not trying to encircle China, but nor does Russia want to put all its eggs in the China basket. So Russia wants to make friends with other Asian countries, for example, Japan, very importantly, and the countries of ASEAN. India, there's a problem with India always, which is a pity, because India could be a very important partner. But I don't think Russia's looking for allies, and I don't think Russia wants to make enemies. I think Russia's looking for partners, and peaceful partners. They do seem to have a good division of labor with China. China is very efficient at building infrastructure.
They're building these incredible highways right through Central Asia. Russia is very good at military cooperation. There seems to be a good division of labour. So I'm optimistic about the state of Russia-China relations. I don't think China is going to want to be number one. China is a very good-mannered country. China does not like to humiliate people. And China will not put Russia in the position of number two. They're not Donald Trump. So I'm optimistic. Итак, значит, Тони говорит, что вряд ли Россия собирается окружать Китай или, например, делать или класть, как выразился, класть яйца в одну корзину, то есть делать ставки только за Китай. В частности, для России важны отношения с странами региона, конкретно, например, с Японией. Есть проблемы с взаимоотношениями с Индией. Ну, то есть понятно, что Китай и Индия это достаточно. Ну, это хотя бы не буду переводить, не буду ссылаться, да. То есть, хотя Индия это проблема, но очень надеяться на позитивное включение Индии в повестку. Again, from you told about India, about okay. Он сказал также про то, как мы можем строить взаимоотношения. То есть он сказал, что Китай очень сильно развит в отношении инфраструктурных проектов, развития инфраструктуры внутренних проектов, а Россия сильно своими военными производствами, военными технологиями, и говорит, это был удачный опыт по соединению труда, то есть labor, взаимодействие в этом плане. То есть потом он сказал, что вряд ли Россия хочет сместить Китай. About the places you talked about, the places that Russia doesn't want to take China from the first place, or like what? Yeah, Russia doesn't want to be number two to China. Russia wants to be an even partnership. Just about, you say that it doesn't matter which number, but to have any. Yeah. То есть Тони говорит, что Россия не хочет делать из Китая номер один и просто хочет нормальных взаимоотношений. I'll say one more thing on this. The cooperation between Russia and China on the Korean conflict has been wonderful. The action plan, both countries support for a six-power approach. Russia, China, North Korea, South Korea, Japan and America is the only way forward on the Korean crisis. The anger and the aggression from Donald Trump is totally unproductive. So I think Russia and China, they've actually brought North and South Korea closer together, which is a very good thing. And I think it's a very good example of Russian and Chinese diplomatic cooperation. Отмечает, что очень важна роль России и Китая в корейском регулировании, и нравятся те подходы, которые используют Россия и Китай, и выражает свои надежды, и сказал, что это не тот подход, который использовал Дональд Трамп, и ему нравятся подходы как России и Китая. Thank you. This lady wanted to. У нас последний вопрос, потому что есть еще есть небольшое выступление. После этого вопроса прошу еще выслушать на будущее выступление маленькое. Mr. Kevin, thanks for your lecture. It was absolutely brilliant. My name is Tiana, and now I'm doing my bachelor's degree in international affairs in National Research University, High School of Economics in Moscow. So I have few questions. First of all, as for students, I'm interested in the next fact. All our professors tell us about the changing situation in international relationships and that there is a power
recently I have seen an interview of Johnny Mearsheimer, and he had said an interesting thought exactly that we are moving to multiple worlds, and there will be at least 3 major actors like the USA, Russia, and China. So, from your point of view, do you think that this situation will be possible? And what are your thoughts about the future world order? And the next question, it can be more personal. So, have you noticed any changes in Russian cultural environment since your work experience there in embassy in the 70s? And nowadays, what have changed in Russian people and in Russian culture? And there was a question while I was attending for speaking to you, where is your book available here in Moscow? That's a good question. Nowhere. Nowhere. I hope there's a Russian publisher here somewhere who is thinking this might be a good project for me to publish this book in Russia. I would love to see my book translated and published in Russian. В России книгу, к сожалению, нигде купить нельзя, но он очень надеется, что ее можно перевести и можно было бы это приобрести. First and second question. The world order question and the 3 great powers, Russia, China, and America, I think it's very important to hold on to the idea of a multipolar world. And to their credit, both Putin and Xi are doing that. I think America still has a little bit to learn about not wanting to be number 1 in the world, or accepting that it is no longer going to be number 1 in the world. It's going to have to share power. My country, Australia, is potentially a middle power, but of course we are behaving like a lackey to the United States, so we're not really a middle power. But we have the potential to be a middle power. We're a big country, we have a lot of resources, we have a well-educated population, a multicultural population. We could be a middle power in a multipolar world. And if you ask my question of the future, that is the future I would like to see. Здесь это будет часть по Австралии, то есть Россия, Китай и США считаются супердержавами, и он с этим согласен. Он сказал, что также роль США, которая постоянно претендует на роль первого, она сейчас, скорее всего, изменилась, именно что американцы считают, что они являются первыми. Вот. А что касательно Австралии, то он воспринимает Австралию как некая средняя сила, но при этом сейчас очевидна ситуация, что Австралия является лакеем США, но у Австралии есть потенциал, потому что это мультикультурная страна, страна с большим потенциалом в области образования, ресурсов и так далее, что у Австралии есть, в принципе, перспектива стать именно настоящей средней державой, то есть middle power. On the question, what changes in Russia since the time I was here as a young diplomat, obviously there have been huge changes. And I try to write about this in my book in great detail. Positive changes. I can't see very many negative changes, possibly some deterioration in public health system, possibly, I don't know. Possibly education is becoming a little bit harder to pay for, I don't know. But on the other hand, there is obviously so much more freedom here now, so much more choice. There's a wonderful positive spirit in young people that I can see as I walk through the streets. So I'd give you a little bit of advice. Don't be too worried about what Western people think of you, because I think they themselves, as I explained in my lecture, are trapped inside an echo chamber, that they cannot really see the remarkable good things about this country. They can only see what bounces around inside the chamber. So don't be worried if
if people, for instance, say, oh, there's a lot of poverty in Russia once you get outside the cities. I don't think there is. I think people in villages have a different way of life, and a very valuable way of life in many ways. It's obviously not like the city way of life. I don't see it as poor. Nor do I think you should be too worried when they talk about lack of human rights in Russia, because it seems to me that a lot of the important rights you have already. But I'm getting into dangerous territory here, so I'll stop. Конечно же, разница очень огромная, и об этом пишет в своей книге. Он считает, что россияне изменились очень в позитивном ключе. Он говорит, что, конечно же, я не могу рассуждать полностью о том, что происходит, например, в сфере образования или здравоохранения. То есть он предполагает, что, может быть, это стало чуть дороже, или что какие-то есть изменения, которые не очень позитивные. Он говорит, что стало больше свободы, и говорит, что он дает совет, что, говорит, пожалуйста, не думайте о том, что о нас думают, то есть о россиянах, люди на Западе. Потому что, говорит, они очень зашорены, то есть я очень сейчас немножко сокращаюсь, они очень зашорены, то и он использует самый термин, который он говорил в своей лекции, что они видят только то, что происходит вокруг Чамбера, скорее всего, правительства, то есть они не знают, что конкретно происходит в стране. Также он сказал, что, допустим, люди в принципе не могут предполагать, что в России достаточно много бедных людей, то есть бедности. Они, наверное, скорее всего, ошибаются, и речь идет здесь о том, что есть люди в деревне, у которых образ жизни несколько другой, отличается, и поэтому он сказал о том, что не факт, что это бедность, просто люди там по-другому живут. Спасибо. Я хочу сказать, что наши лектории, которые здесь некоторые посещают постоянно, организуются совместно с обществом знания. У нас сегодня присутствует почетный гость от этого общества, его исполнительный директор Кучин Олег Николаевич. Сейчас я предоставлю слово, и я приветствую вас всех. Спасибо большое. Я хочу в первую очередь поблагодарить от имени Российского общества знания господина Кевина за замечательную лекцию. И, конечно же, музей, то, что с прошлого года вот эта инициатива живого общения с интересными людьми была поддержана музеем, и Российское общество знаний, и музей проводит цикл таких встреч живых, потому что вы понимаете, что живое общение ничем не заменить. И на протяжении где-то уже 70 лет общество знания подтверждает, в разных аудиториях бывают по всей стране, и лекторы выступают у нас везде. Зал, вы знаете, не пустой. Всегда есть люди, которые желают пообщаться вживую с различными лекторами. Ну, в первую очередь, немножко скажу про Российское общество знания, то, что с 2016 года она работает как общероссийская общественно-государственная организация, и вот ссылка на наш сайт есть прямо на этом баннере. Соответственно, можно зайти и посмотреть, в разных регионах проходят различные лектории, мероприятия, и в данном случае музей наш очень хороший партнер. И мы имеем возможность в центре Москвы проводить замечательные лекции. Поэтому, те, кто захочет стать лектором Российского общества знания, на сайте предусмотрен тоже такой сервис. В правом верхнем углу вы найдете такой сервис, называется «Стать лектором». То есть там можно зарегистрироваться, и через некоторое время региональное отделение, ну, допустим, если это филиал в городе Москва, если вы проживаете, вы можете получить сертификат лектора и тоже приобщиться к просветительской работе. Еще раз большое спасибо, что посетили этот лекторий, и, господин Кевин, желаю вам удачи в просветительской работе. Спасибо. Спасибо. Еще одну маленькую вещь, пожалуйста. Два маленькие вещи.
На первый у меня есть несколько экземплярей по-английски, если кто-то хочет взять экземпляры по-английски моего лекция. И по второй, мой личный веб-сайт www.tonikevin.com.au имеет тексты этой лекции по-русски и по-английски для людей, которые хотят читать онлайн. Спасибо.